Министр внутренних дел генерал-майор милиции Роберт Кьют провел выездное совещание в Гагрском районе, посвященное итогам оперативно-служебной деятельности территориального управления внутренних дел за 2023 год. О работе вверенного подразделения доложил начальник УВД полковник милиции Денис Айба. Так, за отчетный период было зарегистрировано 130 преступлений, из них раскрыто 117. Процент раскрываемости составил 90%. За аналогичный период прошлого года было зарегистрировано 145 преступлений, из них раскрыто 125. Процент раскрываемости составила 86,2. Из 130 зарегистрированных преступлений 5,44, раскрыто 32. Процент раскрываемости составляет 72,7. Из общего количества преступлений зарегистрировано это убийство с покушением 4 факта, из них раскрыто 3. Изнасилование с покушением 1 факт раскрыто. Телесные повреждения 3 факта, все 3 раскрыты. Хищение оружия и боеприпасов 1 факт раскрыто. Кражи, тайное хищение чужого имущества 28 фактов, из них раскрыто 16. За 2022 год было совершено 36 фактов, из них 21 раскрыто. Преступление уменьшилось на 8 единиц. Грабежи, открытое хищение чужого имущества 4 факта, все 4 раскрыты. Незаконное ношение и хранение оружия 12 фактов, все 12 раскрыты. Незаконный оборот наркотических средств 33 факта, все 33 раскрыты. С подразделениями предварительного следствия УВД по Гагрскому району окончено производством и направлено в суд 55 уголовных дел, по 29 из которых уже вынесены приговоры. За 12 месяцев 2023 года привлечены к административной ответственности 686 граждан, в том числе 59 человек за незаконное употребление наркотических средств. В ОУР УВД по Гагрскому району значатся 38 разыскных дел, по которым были задержаны 4 человека, без вести пропавших 16, неопознанных трупов значится 2. Службой милиции общественной безопасности было обеспечено 220 судебных процессов и 69 культурно-массовых мероприятий. Полковник Айба также доложил о работе милиции общественной безопасности в области противодействия нелегальной трудовой миграции и борьбой с незаконной добычей криптовалют. За отчетный период сотрудниками МОБ привлечено к административной ответственности 746 человек, составлено 229 материалов и пересланы в суд Гагрского района, из которых 24 граждан иностранных государств были выдворены из территории Республики Абхазия. Сотрудниками управления внутренних дел, также совместно с сотрудниками службы госбезопасности по Гагрскому району за 12 месяцев было обнаружено и изъято на территории Гагрского района 530 аппаратов по добыче криптовалюты, которые были направлены на временное хранение и склады Гостехнадзора. На территории, обслуживаемой Цандрипским отделом милиции Гагрского УВД, за отчетный период 12 месяцев 2023 года зарегистрировано 43 преступления, из них раскрыто 40. Статистика свидетельствует о том, что количество преступлений уменьшилось на 4 единицы. Динамика раскрываемости преступлений положительная. По городу Пицунда за отчетный период зарегистрировано 13 преступлений, из которых раскрыто 10, что также свидетельствует о положительной динамике раскрываемости. Денис Айба доложил о том, что по Бзыбскому отделу милиции за 12 месяцев прошедшего года зарегистрировано 9 преступлений уголовного характера против 15 в 2022 году. Все 9 раскрыты. Сотрудниками госавтоинспекции УВД по Гагрскому району в отчетном периоде было выявлено 12 241 нарушение правил дорожного движения, составлены административные протоколы. Из них за управление автотранспортным средством в состоянии алкогольного опьянения 470 протоколов составлены. Правом управления автотранспортными средствами были лишены 469 человек. За аналогичный период 2022 года было составлено 9035 протоколов. Из них за управление автотранспортным средством в состоянии алкогольного опьянения 663. При этом хотелось бы отметить, что на территории Гагрского района за отчетный период произошло 60 дорожно-транспортных происшествий, в результате которого погибли 13 человек, пострадали 87. За аналогичный период прошлого года 62 ДТП, в которых погибли 19 человек, пострадали 61. Анализируя цифровые данные по дорожно-транспортным происшествиям, можно отметить, что количество ДТП в сравнении с прошлым годом уменьшилось на 2 единицы, количество смертности уменьшилось на 6 единиц.
Усилить работу в отношении кадрового обеспечения управления внутренних дел по Гагарскому району поручил министр внутренних дел Роберт Кьют. Глава ведомства отметил важность географического расположения района, назвав его визитной карточкой республики. Нужно поднимать имидж, авторитет для того, чтобы люди к нам стремились. Когда будет доверие на той планке, чтобы люди сюда шли, скорее всего, это все будет зависеть от вас. Конечно, мы в свою очередь будем стараться делать все необходимое, и в плане увеличения заработной платы, конечно же, в первую очередь, то, что необходимо, в принципе, то, что нами делается. Вы знаете, что за прошлый год есть какие-то определенные достижения в этом направлении. Можно сказать, немного, но то, что можем. Дальше будем еще продолжать в этом направлении работать. Материально-техническую базу будем улучшать, будем помогать максимально. Но при всем при этом хотелось бы попросить, чтобы была отдача, в свою очередь, тоже такая же. Гагарский район, я повторяюсь, но для всех это ясно и понятно, что это самый основной курортный район. Визитская республика Абхазия. То есть то, как мы будем выглядеть вообще в целом, как наши сотрудники будут себя представлять, так и будут думать о нас об Абхазии. В совещании приняли участие первый заместитель министра внутренних дел генерал-майор милиции Руслан Ажиба, заместитель министра полковник милиции Беслан Чкадуа. Руководители ведомства также высказали ряд замечаний по вверенным им направлениям. Так, Руслан Ажиба поручил усилить оперативно-розыскную деятельность. В свою очередь Беслан Чкадуа назвал работу отдела госавтоинспекции Гагарского района неудовлетворительной. Есть вопросы у нас по линии госавтоинспекции, за то, что мы обсуждали на прошлом совещании. Несмотря там на те цифры, которые большие по выявлениям, но тем не менее там выявления в части нахождения в нетрезвом состоянии, они недостаточны. 470 на весь район за целый год – это мало. Если взять в сравнение, то в городе Сухум за такой же период более 1000 выявлений. То есть, понятно, да, что недоработка идет в этом направлении. Понятно, что начальника ГАИ нет, есть исполняющие обязанности, но тем не менее личный состав, если взять по количеству, то он один из самых больших. Понятно, что и район не маленький, да, но 40 человек у нас нету ни в одном подразделении столько людей. Значит, у нас происходит, или мы неэффективно ими управляем, или мы замещены, люди занимаются не своим делом и должны работать где-то в другом подразделении. Как было вами задача поставлена, в ближайшее время мы определимся по кандидатуре исполняющего обязанности начальника ГАИ и будем принимать меры и рассматривать индивидуально каждого сотрудника результаты деятельности за год, потому что, несмотря на то, что количество большое, обеспечение есть, а результаты, к сожалению, у нас неудовлетворительны. Присутствовавшие на совещании прокурор Гагарского района Беслан Пкин и заместитель главы администрации района Адамур Цышба отметили высокий уровень взаимодействия с сотрудниками и руководством УВД. По итогам совещания министр внутренних дел поручил личному составу усилить работу по всем направлениям, о результатах которой начальникам необходимо докладывать ежедневно.